уметь, ты не мог. Майя смог. Матак. Майя табак. Майя табак. Получается матак. Ты не мог. Майя смог. Да как? Матак. Тоже возвожу. Вот так вот возводил. Дым вообще не идет сюда, вон, то есть только все туда летит. Сразу стало. И потеплело, товарищи, мерзлячки сибирские, комнатные. На душе тепло сразу. И на душе тепло, вон говорят. Оля, Такая вот ты бабушку не слышишь? печечка, камин. Да, кочерку. Ну, что, красиво, мне нравится. Самое главное, чтобы тепло.